На днях жители деревни Васильевская попросили главу муниципалитета обратить внимание на состояние находящегося там природного источника. Сергей Никитенко в рамках рабочего объезда осмотрел территорию родника. Сюда приходят за ключевой водой как местные жители, так и проезжающие мимо люди. В дни крещенских праздников здесь особенно многолюдно. Тут неплохое место, убрать тут сухостой, деревья повалившие, почистить все, облагородить здесь дополнительно, воды набрать, посидеть, отдохнуть, поставить лавочки, подышать, вон птички поют, уже начинают. Ранее участок был благоустроен, оборудованный спуск, освещение и купель. Содержание чистоты и порядка на территории должно быть на регулярной основе, отметил глава.